Всем привет, с вами Макс, и сегодня я выполню задание уничтожить камин. Так, кто-то там доложили, что камин где-то вот тут вот, но не помню точно где. Так, наша задача это уничтожить цель под кодовым названием камин. И мы там получим какую-то силу. Не помню уже какую. Так, это не туда. И еще нам надо что? Еще нам надо рыбу поймать. Все. Но это не точно. Так. Не то, не. Не. Что, где? Фу. Так. Это кто такой? Да, этот какой-то сопляк. Так, вот. Нам надо сюда. Так. Что-то пилит. Ну ничего. Так. Ой, тут это... Тут какие-то инопланетные технологии. А где камин-то? Блин. Все, мне хана. Я еще из какой-то тут фигню вообще. Все, мне явно хана, я уверен. Вот. Все. Никакой мы камин не найдем. Не уничтожим эту засекреченную цель. Дратути. Так, я не понял. Тут кто-то есть. Что-то есть. Господи, так. А ну стоять. Это агент 00. Какой-то там. Так. Закрыть. Это моего. Так, куда тут? А где камин-то? Камина тут. Так, камин, ищем камин. Сундук. Так. Выходим. Тулель. Никого нет. Так, идем. Так. Так. Господи, я застрял. Так. Оп. Я надеюсь, у вас там не лагает. Что ж там сверлит-то? Какой ужас. Так. Может, тут есть камин? Ты еда. Да ё-моё. Не. Цель устранена. Так. Это берем. Где камин? Я сейчас все уничтожу. Здесь все еще уничтожаем. Проникаем как-то. Решетки. Это решетки. Установленные решетки. Где камин? Черт возьми. Где он? Так. Где камин, а? Я не понял. Где этот долбанный камин? Да, ё-моё. Где этот камин? Так, может, все предусмотрено. Где еще есть камин? Приятный парк. Погнали в приятный парк. Так. Винтик. Все, сколько? 41.
Тебя заправить. Заправляемся. Какое же сложное задание. Бам. Хоп, хоп, хоп. Все, погнали, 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 погнали. Нас засекли. Да господи. Нас засекли, ё-моё. Так. О. Прокачайте тачку. Ой, ай, ой, ой, ой. Что это такое? 100%. Так. Так. Берем. Ставим. Берем. Прыгаем. А, стой. Бам. Кони. Ё-моё. Так, сейчас. Странная машина. Так, нам нужен камин. Кони. Так. Что-то как-то скучно. Ну-ка. Что-то нифига мы не едем. Она стреляет, обстрел. Колесо пробили. Колесо. Нет. Топливо. Так. Ну чуть-чуть сдать. О. Какая-то там пусковуха. Ружье. Берем ружье. Не знаю, зачем мы берем. Куда это? Да нет. Вы ошиблись номером. Это не та штука. Это не тот штука. Кажись, я камин так и не найду ему. Так, погнали так. Ой, случайно. Так, я нахожусь в одном из зданий. Может быть, здесь есть камин. Так, вот, кстати, по-моему, сейф где-то был. Так, камин. Так, погодите-ка. Камин там, что? Камин. Нет, что-то я камина не вижу. Так, ладно. Да куда? Господи. А что вот это камин? А, все. Фига, это не камин, ё-мо. Это была обманка. Так. Ничего нету. Так. Погнали. План Б. Пам-пам. Куда зона? Ема. Там тачка. А ну стоять. Так. О, ворона. Ворона просто исчезла. О, камин! Ой, надо было зафоткать. Я прям по-моему, не изучился фоткать там. Ну ладно, зато камин уничтожили. Вот, холодильник надо зафоткать. Оп. Холодильник зафоткали. Может, еще что-нибудь-то. О, вот это. Я сфоткал. По-моему, да. Ну, что? Так, это в каком доме там-то? Ой, так, господи.
Ну-ка. Да вот этот вот в доме, да? Ну да. Так. Ой, сколько ж сил было потащить. Ну, что? Вообще, цель найдена, цель сорнена. Вот же что-то будет, тут идет что-то некрасивая какая-то будет. Это некрасивый какой-то стыд. Ну, что? На этом... О, ворона. Да. А? Ну, а на этом все. В общем, все. Вот. Ставьте лайки, если вам понравилось это видео. Подписывайтесь на канал. И всем пока.